Ну а тим часом, слідом за ленсом, київський клуб може залишити ще один футболіст: це Андрій Ярмоленко. Адже ледь не щодня з'являється інформація про те, що Андрій Ярмоленко хоче купити англійські клуби. Ну сам Андрій по довгий час не коментував ці трансферні чутки. Міг говорити лише якісь загальні фрази. І ось буквально декілька днів тому Андрій Ярмоленко відверто в нашій програмі розповів про своє бачення свого футбольного майбутнього. Да, Стоксити сделал официальное предложение, но Игорь Михайлович посчитал нужным отказать, так что это его право. А вам было в Стоксити, например, играть? Да, почему нет, это чемпионат Англии, поиграть в чемпионате Англии достаточно интересно, как мне кажется. Ну, ничего страшного, у меня еще год контракта, я добросовестно его отработаю и потом буду уже искать все варианты. Вы готовы? Ну, такая команда, которая не играет в Еврокубках, но хорошего уровня в чемпионате Англии, это подходит для вас? Ну я считаю, что менять чемпионат Англии на чемпионат Украины, это все-таки шаг вперед. Конечно, конечно где-то у меня амбиции, да, там хочется, хочется играть там, в более каком-то топовом клубе. Но если этих предложений нет и есть конкретика от э, такого клуба, то да, я обдумал, там все за, против. Есть какие-то минусы, но все-таки чемпионат Англии, когда Каждую, каждую неделю будет приходить по 50 тысяч на стадион, а не по 5 тысяч. Все-таки, наверное, приятнее играть, да, и как-то будешь расти, играть там раз в две недели там с Манчестером, Челси, Арсенал, Тоттенхем, Ливерпуль. Я считаю, что тут ты будешь только двигаться вперед. После того, как Ленс, мы говорили с разными людьми, экспертами, все сказали, ну теперь Ермоленко точно не отпустят. Вы чувствовали, что вам будет важнее Ну, будет отпускать президент. Я, я, не знаю, у меня была договоренность с президентом, что, что меня отпустят. Но президент не захотел этого делать, так что я повторюсь, я, я профессионал и я буду отрабатывать свой контракт до конца. Уже контракт еще один раз не будете подписывать из «Динамо»? Ну, уже я считаю, что нет, нет его смысла, потому что мне будет уже 2, 26, если я подпишу еще, ну, уже 27-28 лет уходить куда-то, нет смысла. И я Игорь Михайлович говорил, прошлом летом, что это будет мой последний контракт. В прошлом году я продлевал контракт э, на год, чтобы, чтобы «Динамо Киев» получила за меня компенсацию, за то, что они меня вырастили, за то, что сделали из меня, по сути, тем, тем, тем кем я являюсь сейчас. Ну, Игорь Михайлович не, не захотел забирать эти деньги, я же не, не могу его заставлять. У меня тоже есть какие-то амбиции, я хочу прогрессировать. Вам президент как пояснил свои решения? Президент говорил, что Сток-Сити это не, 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 тот уровень, в который я должен переходить. Вы пообщайтесь с президентом, спросите его мнение. Может, он вам что-то что, -то, что -то расскажет. Я говорю свою позицию. То, что я считаю, что я сделал для клуба все красиво, все честно, все открыто. Для вас я всегда говорил все как, все как есть. Я сейчас вам говорю, есть предложение, но президент пока не хочет меня отпускать. Так что я отработаю свой контракт. Сити еще пропозиция. То есть они не отмовляются, чтобы вас подписали. Да, да. Кроме Сток-Сити, есть какие-то варианты? Может? Конкретно. Но пока ничего нет вы чекаете нас такси смотрим посмотрим может еще какие-то варианты будут еще есть время в принципе месяц до да, поэтому посмотрим как оно все закончится а Англией, то есть приезжать все тренер коварство а жила тренером звони уже я, я и так уже достаточно много сказал ну хочет идти андрей и надо отпускать и правильно он говорит. Потому что мы говорили, если он в топ-клуб, пару игр где-то неудачно, сядет на лавочку и на этом все закончится. Эрик? Ну, я думаю, что если человек хочет, и возраст как раз такой, и чемпионат Англии, каждые 2-3 дня матчи с такими соперниками, которые здесь, ну, при всем уважении, 3-4 за весь чемпионат, поэтому... Не, не смачно Я вас просто... расскажешь? Расскажешь историю? Ну, я могу рассказать. Давай, ты был, был, целую неделю был. На 90... Да. В Блэкберне. На 99% сказали уже все, контракт подписан. А потом, по неизвестным обстоятельствам, просто ничего не подписал. Дуже хотелось? Ну, конечно, хотелось. Во-первых, я прекрасно понимал, что вот как то, что сказал Эдик, что не игра, то это супер матч. Во-первых, болельщики, во-первых, матчи ну, отличаются от чемпионата Украины. И там, как футболист, как профессионал, ты будешь расти. Поэтому там через два на 3 игры, постоянно игры, игры, игры. Поэтому, если себя хорошо проявить, полгода тебя любой топ-клуб, если ты будешь хорошим футболистом, обязательно на тебя обратят внимание. В вашей ситуации не домовились клубы, или вы не подошли к тренеру? Марк Хьюз и... был тренером, кстати. речи. А, Марк Хьюс, я с ним разговаривал. Он говорит... Я подозреваю, что и Ярмолку так само с ним разговаривал уже. <laughs> да, и он мне говорил, что за сборную Украины я видел твои матчи. Но я так подразумеваю, что не сошлись в цене. Невезе ну, вот Хьюза на украинских это, футболистов. это обидно. Вот это обидно. что был ну, всего один шаг. Да? Э, да. Эдуардо, я просто хочу сказать: ну а что Лига Чемпионов не, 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 ну, не, не мотив, мотив, мотивацию? Нет, ну Лига Чемпионов понятно. Это всего лишь групповых 6 матчей, да, получается. Неизвестно, как они сложатся и что дальше. Поэтому все может повернуться Сейчас есть предложение. Сейчас видим, какой Ермоленко, да, в какой он форме, как он получает удовольствие от, от игры я думаю, что это оптимально продавать сейчас. Треба отпускать? Конечно. Сам футболист говорит. Я только за. Ну, подивимося, как будет розвертатися подія и ситуация с Нерманком. Я единственное, что могу сказать, что, безусловно, что на данном этапе этот футболист выглядит просто фантастично в складе Киевского Динамо. И, знаете, вот даже по сегодняшнему поединку ему удается все легко. У меня такое что вот он сейчас на том пике, В якому от, е, абсолютна впевненість у власних силах, і можливо, що ця впевненість була б добре, якби йому вдалося от спробувати свої сили десь в чемпіонаті вищого рівня, можливо, от якраз ця впевненість дозволила би себе яскраво зарекомендувати. Де більше в нього на очах, приклад коноплянки, Який зараз вже виступає у складі Севірії, зовсім скоро можливо дебютує. Тобто є багато чинників, але не нам вирішувати.